Тысячелетия побед человеческого разума вознесли цивилизацию на невиданную высоту. Но воздаянием за покорение вершин стали страх, нищета, унижение, смерть. Лучшие помыслы и стремления человека покрываются тьмой неуверенности, разочарования и поражений. Чем станет Армагеддон для незнающих откровения Иисуса Христа? Но потянувшиеся за истиной, ищущие Творца, окунутся в водопад величия Господа. Его милостью восстает посольство благословенного Царства Божьего для всех народов на земле. 9 лет величайшая европейская церковь, водимая помазанником Божьим, евангельским апостолом Сандеем Аделаджа, один за другим покоряют города и страны могуществом Слова Божьего и благовещением Иисуса Христа. Миллионы спасенных душ, миллионы зажженных светильников Божьих, тысячи церквей и служений – вот итог распахнутых дверей посольства Божьего. Впереди материки и континенты, чудеса и трудный голос славы Божьей. Человечество жаждет прозрения, истины и благословения возрожденной жизни во Христе Иисусе. Они идут, они готовы сражаться и побеждать. Великое воинство, сплоченное через сердце пастора Сандея Аделаджа небесным Творцом. Падут тьма и мрак, и сбудутся пророки, и воссияет свет новой земли Церкви Иисуса Христа. Как спасена душа, протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа, протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Сердце мое горит, сказать, что сделал ты, как изменил ты жизнь, и прошлое ты смел долой. Хочу я прокричать с высокой крыши буду петь, что Бог теперь со мною, а не против. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Сердце мое горит, сказать, что сделал ты, как изменил ты жизнь, и прошлое ты смел долой. Хочу я прокричать, с высокой крыши буду петь, что Бог теперь со мною, а не против. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена душа. Протанцую сотнями из-за твоей любви. Без конца буду петь, как спасена
Прикасайся к нам, Дух Святой. Мы нуждаемся в Тебе, Иисус. Драгоценный Царь, не выразить того, как прекрасен Ты. Без Тебя я слаб, и все, что есть Твое, даже каждый вздох. Тебе я песнь воспою, но не просто, чтоб спеть, ведь Ты не этого ждешь. Ты знаешь мысли мои, ничего мне не скрыть. Ты смотришь в сердце мое. Я прихожу к Тебе с поклоном,
Добре пожаловать в Африку. Ну что ж, как вам африканское прославление? Можно уже заговорить, да? По-африкански после этого. Ну что ж, наверное, почаще надо делать такое. Что вы еще играете, да? Или что ли? Присядьте, пожалуйста, все. Ну что ж, не, все. Или пускай потихонечку там только играет. Потому что пускай потихонечку играет, да, пускай потихонечку. Слушайте. Добрый вечер. Будьте благословенны. Пробивает, да, это? А ты не понимаешь, о чем они поют? Но помазание пробивает, правда? Пробивает, как танк. Такой хаос там творится. Представляете себе, что вы попадете на африканское служение. Это головокружение. Это полный хаос там, что хочет. Чудеса и знамения сразу из прославления происходит. Свобода в духе, вообще, это свободный стиль. Да, но до того, как я продолжу, хотелось бы пригласить сюда сестру Свету. Ты, наверное, не поднимешься, да? Давай сюда, наверное, да? Чтобы меня приняли роды прямо здесь. Не надо, пускай она сюда. Да, поднимитесь, наверное. Да. Вот, у нас это наша сестра здесь, в церкви, все ее знают. Это Света Спивакова. Она идет рожать завтра. И я хочу, чтобы мы помолились за нее. И тем более, что диагнозы, которые врачи поставили, похожи на диагнозы, которые они поставили моему ребенку. Но кто видел уже Перлину, как она бегает? Аминь. Мы аннулируем неправильные диагнозы. Мы не принимаем дьявольские заказы, мы принимаем только Божий заказ. Поэтому я обращаюсь к вам сейчас. Соедините вашу веру, вся церковь, с моей верой и с верой этой семьи. Что завтра родится здоровый, крепкий ребенок. Встаньте на ноги, давайте будем молиться. Махая лараба хосе кетария ялаба хосея. Ие елерия бахоя лара. Именем Иисуса Христа. Мы постанавливаем молитвой согласием. Господь, ты сказал, если двое или трое согласимся просить о чем-то на земле. Боже, Боже, Боже! Мы соглашаемся на земле. На земле мы соглашаемся. И мы просим Тебя, Боже, дай нам здорового ребенка завтра. Дай нам здорового ребенка. Совершенно здоровый.
простери твою руку, соверши эту работу. Исправь все, что там было неисправлено. Восстанови каждую клетку, каждый орган, каждый член тела именем Иисуса. Сохрани ребенка и сохрани матери именем Иисуса Христа. Мы соглашаемся и провозглашаем твою победу, что привезут сюда этого ребенка здорового и всякие кисты или жидкость в голове. Мы повелеваем сейчас рассосаться и исчезните. Вон, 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 вон. Пусть сила Духа Святого исправит все и поставит совершенное здоровье этой девушке, этому ребенку. Благодарим Тебя, Господь, за Твое чудо и исцеление прямо сейчас. Тебе слава, Тебе честь, Тебе величие. Прими хвалу Божию во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: хорошие роды. Аминь. Присядьте, пожалуйста. Ну что ж, я сказал поприветствовать африканцев, но вот африканцев и нет. Поэтому я уже как компенсация своего рода, компенсация уже принес эту кассету, чтобы вот как-то вас расшевелить или как-то возвеселил вас вместо того, чтобы огорчить. Леонид Михайлович Шеровецкий, наш депутат, да, разговаривал с министром иностранных дел, замом министра иностранных дел, самим представителем консула там в Нигерии по телефону. Дайте визу, потому что, вы знаете, Леонид Михайлович, если надо, он поднимет скандал. Он начал угрожать, я подниму скандал, мы вас на Верховный Совет, это самое. Они говорят, гражданам Нигерии никогда. Один Sunday нам хватит. Гражданам Нигерии никогда. Один Sunday нам хватит. Представляете себе, один Sunday хватит. Это то же самое, что они говорили, когда я свой родственников хотел пригласить. Один Sunday нам хватит. Вот. Получается, что, но ему говорили, ему говорили примерно так. Но он говорил им, не, все надо. И они сказали, хорошо, пусть идут понедельник, брать визу. Понедельник, посольство закрыто. Вообще никого не было. Нормально. Мы сказали, может быть, во вторник. Я говорю, пускай идут во вторник. Они пошли во вторник. Это же помазанники. Это люди, которые рукополагают руки на президентов. Вот этот Валеуке, наш президент, когда он заходит, сам президент склонится. И он тут набирает нашего президента, а его в Испании или где-то сейчас он находится, он не мог. Он послал своего полномочного, то есть с Украины мы давим, с того мы давим, говорит, что чтобы дали Нигерии этим проповедникам визу. И пропустили. Раньше даже это вторник не пропустили, среда не пропустили, сегодня четверг. Вот. Каждый день заставляли стоять на улице 6 часов под африканской жарой. Это помазанники. Они говорят, даже в других посольствах так не ведут себя. Так хотя бы приглашают садиться или где-то стоять. Тем более нет очереди. Никого нет в украинское посольство, только те, кого мы приглашаем. И отсюда, с нашего посольства здесь, у нас здесь посольство, звонили туда. Они говорили, мы будем отказывать украинцам тоже визу в Нигерию. И дайте эту визу. Делали все, со всех сторон. Они говорили, завтра. Позвоните еще сейчас. И сегодня, Леонид Михайлович Веловил, министр иностранных дел, я подниму скандал. Он говорит, что я звоню в Нигерию. Звонил и перезвонит в Черновецкому и говорит, no, Леонид Михайлович, все, пускай идут. Pollution. Приехали туда, их пустили уже, потому что они зашли туда с представителем нашего президента.
И наш этот валюки хотел приветствовать консула там. Он не дал руку. Боялся, что он будет гипнотизировать его, как Сандейсе. Как Сандейсе загипнотизировал тут. Представьте себе. Ну, детский сад, ну и позор, и вообще. И начали наезжать. Ну, вы все нас, из-за вас нам звонят с Украины, все из парламента звонят, с Верховного Совета, Министерства иностранных дел звонят. А мы вот не можем вам дать. А почему? А потому что человек, который ответственный за визу, его сейчас не заболел. Мы это знаем, заболел. А зачем тогда сказали прийти? Опять опять Черновецкому звонит. И опять звонит министру. Заболел. Что? Говорит, да, ну как это? Я звоню, перезвонил. Я звонил в Нигерию, действительно заболел. А что это у вас единственный человек там? Нет, 3 человека занимаются. Ну где остальные 3? Другой на командировку, а другой 3 нет на месте. А те стоят на улице, потому что говорят, ждите. Они не говорят, отказываем, или не дадим, или что-то такое. Нет, придите завтра, но послезавтра. Это уже месяц длится. Это же не то, что 2 месяца мы уже это приглашение оформляем. 2 месяца. Купили билеты на 24 или сколько там, $1000 пропало. Другая команда только хотела сидеть в самолете в Америке, им вынуждены сказать, что нет, отбой. Уже были в аэропорту, вернулись домой. С Англии, другая команда, это 3 команды должны были, им срочно звонили. Даже жена, некоторые из них, половина группы, уже выехала из Нигерии, уже в Англии, потому что они получили они нигерийцы, но у них паспорт не нигерийский, английский, американский, им дали сразу. Но те, которые некоторые из них выехали уже оттуда, уже доехали до половины, и теперь половина билет пропал, теперь вернитесь домой, потому что... Ну, что сказать. Поэтому я поставил эту музыку. Давай, пускай звучит еще раз. Пускай наше настроение не будет депрессия. Мы благословляем Украину. Африка, благословляем Украину. Африка, благословляем Украину. Теперь что нам делать? Наверное, конференция все-таки придется отменить. Да, я прошу, кто у нас приезжает специально на эту конференцию? Вы приехали специально на эту конференцию. Встаньте на ноги, пожалуйста. Жаль. А вы откуда приехали? Знаю, вы скажите, Славянск, а? Славянск? Запорожье, да? Запорожье. Вы откуда? Как? Одесса. Кировоград. Ирпень. Не те, которые далеко приехали. Фастов, это недалеко. А? Харьков, из Харькова. А? Казербати, Белоруссия,
Rosia. Moskva. Откуда еще кто приехал? Как? Армении? Грузии. Из Грузии. Кускавес недалеко. Куставес, но ладно. Так, еще кто откуда? Мурманск. Спасибо. Вот это далеко. Так, кто еще там откуда-то приехал? Кричите громче. Миргород. Спасибо, с приездом. Кто у нас еще там? Короче, видите, что получается? Что я думаю делать? Я думаю, завтра вечером в 7 часов все-таки провести собрание для лидеров и потенциальных пастырей. Лидеры и потенциальных пастырей. 7 часов. Как вы помните, на лидерском прошлый раз я сказал, кто хочет, пускай запишется. Так я, может быть, проведу первую встречу завтра, 7 часов с ними. Поэтому лидеры, не все лидеры церкви, а новые, которые хотят, я хочу новый состав пасторей сделать. И поэтому вы, которые хотите на это попасть, вы придите 7 часов завтра. Хорошо? У нас будет маленькое такое собрание, но будет важно. То есть, чтобы просто вложить. И иногородний тоже можно будет, чтобы тоже пришли. Вот. Но я уже не знаю, как извиниться сегодня. Я уже стал от я черный, я уже стал белым, не то что красный. Потому что я разговаривал по телефону, я уже не знал, куда спрятаться мне. Я уже не знал, под ковром куда-то полезть или куда-то... Я просто уже не знал, что мне делать. И я сказал, видите, теперь вы это понимаете, через чего я здесь прохожу вашему земляку. Теперь молитесь больше за Украину, говорю. Вот человек поехал, я вижу сейчас сидит. Здесь жил сколько лет? 14 лет? 17 лет прожил здесь. Женат на Украинке, родился у него ребенок. Поехал домой, чтобы какие-то бумаги собрать по его работе и приехать. Его не пускают обратно. Конечно, сами нигерийцы неверующие, виноваты тоже в этом, в каком-то смысле. Потому что они некоторые из них наркотики здесь продавали или продают еще, Бог знает. Но вот эти же не продают наркотики, они же верующие, проповедники, всемирно известные. Но говорят, один Sunday хватит. Класс, да? Вы знаете, что я думаю? То, что Лидяев, кто был здесь на Лидяева? Вот то, что Лидяев проповедовал, получается, нам надо верить Богу, чтобы у нас тоже здесь это случилось. Это единственное спасение. А это будет. Потому что Бог не забыл об Украине. И хочу сказать, что даже если еще одного нигерийца, то есть меня, который уже здесь живет, выдворят, все равно эту работу Божью, это чудо Божье все равно не остановится. Так что те, которые записывают меня сейчас, да, и те, которые меня слушают прямо сейчас в зале, передают, вот, чтобы вы знали, даже если я уеду с Украины сегодня, а чтобы вы знали, что это никакой значения уже не имеет. Все. Семья уже посеяна.
И она уже возрослась. Потушить этот огонь уже невозможно. В 300 городах Украины горит огонь. Вы знаете, как называют этот огонь? Не то, что верующие. Сандей уже горит в 300 городах. Маленькие сандейщики в Экзе. Hallelujah! И поэтому даже если я уеду из этой страны, потому что меня убить вообще не получится ни у кого. Поэтому даже если я уеду из этой страны, все равно реформация, преобразование этого общества уже у Бога совершена. Еще одна причина почему. Потому что я уже это дело решил с Богом. Я уже его промолил. И никуда Украина не денется. Чем склонит колено перед Всевышним Богом. Склонит колено. Склонит колено. Один Sunday на самом деле хватит. Один хватит. Yes! Причем хватит не только для Украины. Я во вторник еду в Данию. В пятницу еду в Норвегию. Хватит на весь мир! Хватит! Да, но слава Богу. Библия говорит, благословляйте и не проклинайте. Только благословляйте. В этом мы вещи, чем люди, которые стараются портить нам настроение. Мы благословляем, мы любим и мы обнимаем. Аминь. Чудный Бог. Не говоря, что, наверное, это наши секретные службы дали секретные указания. Не дайте и все. Кто бы вам не звонил, министр или депутат. Скажите все, пускай идут. А вы делайте, как мы вам сказали. Но слава Богу. Но есть хорошая новость. Думаю, что получается у нас продвижение нашей землей. Поэтому хочу, чтобы мы все, которые дали Богу обет, как-то что-нибудь принести, чтобы мы это сделали. Когда договор должен быть готовый? Скоро, Дмитриевич? Через 10 дней. Вот, то есть земля же еще, ну, вроде бы наша, да? Но еще не станет нашей полностью, пока не дадут нам договор о пользовании земли. То есть пока власть не даст нам, что все, теперь это уже ваше, уже дали нам документ, бумагу, но есть такой договор, называется, который существует о пользовании земли, как бы. Поэтому пока они его нам не дадут, это уже еще не наше. Поэтому скоро уже то есть двигается правильно. Потому что нужно собрать, они должны собрать документы, изучать землю, если годится для этого или нет. Они уже землеотвод должны делать. Вот уже заканчивается это землеотвод. То есть Аменченко, оказывается, я уже ему сказал, вы можете быть либо героем, либо наоборот. И получается, я не хочу как бы снимать у него то, что он действительно заслуживает. Получается, что Аменченко заслуживает почтения и уважения. Конечно, если бы мы не заставили его держать его слова, он бы не держал. Но теперь, когда он уже держит слово, мы хотим сказать, молодец вообще. Молодец нашему мэру.
Молодец. То есть, мы боялись, что опять они могут обмануть, опять, но молодец. Что он дает своим людям погонай, что делайте, проводите. А на него не очень непростое время. На него наезжают разные. Что Sunday дал тебе, что вы это самое сделали? И тебя он гипнотизировал. Но он понимает, что все, на этот раз надо сделать. И это здорово, да. И слава Господу. Это, наверное, конечно, скорее всего, это Бог делает. Но он использует человека тоже. Аминь. Поэтому слава Богу за это. И я хочу, чтобы вы молились за эту землю. Потому что я сейчас стою очень легко одет. Но я уже мокрый весь. Это же учитывая того, что нету света. Что я думаю? Я думаю, что нам надо переехать все-таки из манежа. Я уже дал инструкцию нашим людям, чтобы они начали искать такую палатку, которая может держать до 25 минус 25 градусов. Да? Температуру, сделай его теплый, плюс 25 градусов. И чтобы его оборудовать, сделать нормально туалеты наконец, и все остальное. Когда мы сейчас подпишем все, чтобы там, на нашей территории, поставить такую палатку. Чтобы от тебя эта жара, убежать от этой жары от тебя, или, как-то, чтобы и от аренды тоже как-то убежать, чтобы что-то иметь, через, где мы можем временно, чтобы вообще ситуация эта конфликтная тоже отошла, чтобы мы, развязать остановку, раз нам уже дали, может быть, что-то подобное, короче. Или, может быть, придется нам временно, пока это делать, где-то другой воспользоваться, но что-то мы придумаем. Потому что все равно нет условий хорошие здесь. Ну что, давайте возьмем наши десятины и пожертвования. Значит, в субботу не будет служения, не будет конференции. Завтра мы соберем эти потенциальных пасторей и лидеров в 19 часов. А на ночной, извините, пожалуйста, говорят, в субботу 14:00, 2 часа дня, здесь у нас водное крещение. Кто еще не принял водное крещение? Помогите мне рукой. Кто не принял еще? Помогите выше рукой. Хорошо. Значит, в субботу в 2 часа придите, и мы попытаемся устроить вам праздник. Ой-ой-ой. Где моя жена там? Пускай мне дадут пожертвования. Покаяние. Господи, давайте возьмем наши пожертвования, Бог. Господи, в имя Иисуса, прошу Тебя благословить эти финансы, освети их, Господь, и используй их на созидание Твоего Царства. Мы запрещаем, потому что будет интересно вам сегодняшнюю тему. Мы готовы слышать, нет? Проповедую на тему, почему же люди, познавшие Божью благодать, отступают от нее. Почему люди, познавшие Божью благодать, отступают или падают. В притчах написано, если ты во время бедствия упал или оказался слабым, то есть если ты упал во время, как там написано, бедствия, то твоя сила изначально была мало, то есть
у тебя была сила малая. Кто из вас заметил церковь, что были люди, которые вместе с вами ходили в церковь, горели, как и вы, прославляли Бога, активно служили, а потом, заметно или незаметно, вдруг сначала начали ходить реже, а потом вообще что-то куда-то пропадает. Уже нельзя дозвониться до них, и уже нельзя их подловить нигде. Кто заметил, кто видел подобные вещи? Почти все. Даже есть случаи, когда люди эти, некоторые из них, они нас привели к Богу. Есть такие случаи. Когда люди, это вообще смешно, кино. Люди вас привели к Богу, вы горите для Господа, живете, вам классно, и вместе с ними тоже вы это делали раньше. Но человек, который вам проповедовал, привел к Богу, теперь сам отошел от Бога. Есть ли такие случаи? Есть кто-нибудь знает такие случаи? Почему такие вещи происходят? Почему люди, которые были сильны вчера, оказались слабы сегодня? Почему такие вещи происходят? У меня была другая проповедь, совсем другая проповедь. Если вы хотите, я вам покажу. Совсем другая проповедь. Но почему-то, пока мы здесь слышали эту африканскую музыку, Бог не проговорил, чтобы говорить на этой теме. Почему такие вещи происходят? Кто-нибудь задавал такие вопросы себе или другим? Как? Как это может быть? Ладно, кто-то обиделся на пастора, или на лидера, или на церковь, и перешел в другую церковь. Но слава Богу за это. Человек не отошел от Бога, он просто перешел в другую церковь. На то и много церквей в городе, чтобы мы могли иметь выборы. Одни спасенства Божьи только в этом городе больше 30. Поэтому, слава Богу, это класс. Но вот что же сказать насчет тех, которые вообще отступают от Бога и начинают опять пить, курить, пользоваться наркотиками, блудить и так далее. И это получается как та история, которую рассказывал Иисус, что это как собака, или как там он говорил, который возвращается к своим рвотам. Рвотину, да. Возвращается к рвотину своим. И это рвотиним, или как там. Да. И это трагедия целая. То есть иногда Иисус даже говорил, лучше быть неспасенным, не познать истину, не познать эту истину, чем познавший однажды и отпасть, и заново распинать Сына Божьего. Но почему такие вещи происходят? Во-первых, такие вещи происходят, потому что это, как сказать, закономерность. Почему я назвал это закономерность? Потому что сам Иисус сказал, Марка 4 глава, когда он рассказывал притчу о сеятеле, вы помните, и о семени. И он говорил о 4 почвах. И он говорит, одни почвы, их свойства заключаются в том, что они с радостью принимают. Другая почва, вроде бы, принимает тоже, радостью и так далее. Разные реакции. Кто-то плачет, когда кается, все равно отпадает. Кто-то
радуется и рассказывает всем, все равно отпадает. А кто-то перестает грешить и говорит, а зачем мне уже ходить? Я уже не грешу, я уже не наркоман, я не алкоголик. А кто-то вообще перестает делать плохие вещи, что, ну, исцелиться или получить то, что ему надо было от Бога. А зачем мне ходить в церковь? Я же уже здоров, Бог меня исцелил. По разным причинам, разные вещи. Но суть в том, что Иисус сказал, только 1/4 из этих семени, которые были посеяны в разных почвах, только 1/4 из них попала в добрую или хорошую почву. Ой, это страшно. Получается 75%. Что делать? Это даже по Иисусовым словам. Во-вторых, сам Иисус сказал, что кому много прощено, тот много чего любит. Как? Любит. Кому много прощено, да, тот много любит. Да, из того много просится. Кому много дано, много просится. Но вот, кому много прощено, тот обычно ценит это. Кто прошел через какие-то тяжелые ситуации в своей жизни, и кто имел какие-то проблемы, может быть, ощутимые, и они встретились с Богом, и Бог много чего сделал для них, явно, или что, и они оценили. Вот, короче, не обязательно, что много, потому что по моим свидетельствам, допустим, когда я пришел к Богу, я бы не сказал, я был таким, Бог много простил. Много простил, но я не много чего наделал. Я считался хорошим парнем. И грех, на который я попался, именно из-за того я и стал таким грешником, потому что все девушки считали, что я хороший парень. И не пьет, не курит, поэтому стал прицелом. И вот в этом была проблема. И я понял, что Бог мне простил. Но я осознал мое прощение, что я грешил против Бога и против людей, и я знал, что это не прощается. Как это так, что Бог взял и меня простил? Не может быть. Я не знал, что я абсолютно... и все, второй мой грех. Когда мне пришлось каяться, я не знал, за что каяться. Но две вещи я мог покаяться. За то, что имел girlfriend, boyfriend, да, и за обман, белый ложь. Ты можешь, на благо, ложь на благо. Вот эти вещи. Я уже не думал, я уже не знал, за что еще каяться. Но я настолько это осознал, что Бог, если Он простит это значит не прощается. А что, как простить то, что ты уже сделал? Как вернуть его обратно? Мне было 19 лет, поэтому не успел, слава Богу, наделать больше. И Бог простил, и я это знаю. Так что, я держался за Богом. А я знаю других людей, кому Бог простил даже убийство. Кому Бог простил от наркотиков, освободил от алкоголя. Люди, которые валялись на улице, которые были бомжами, которые Бог простил, и все равно отпадали от Бога. Я знал людей, что я имею в виду, которые много прощено. То есть грешили, как я грешил, да? И делали еще хуже, намного курили, пили, делали ужасные вещи. Воровали все. И Бог им простил, и все равно отпадали. То есть не настолько, кому много прощено, в смысле того количественно, а имеется в виду, кому много прощено в оценке. Как человек может осознать это? Если ты понял, если ты даже никогда никого не убил, никогда не грешил, но ты просто понял, что ты грешник, и ты знаешь, что тебе прощено, и ты понял, как ты сам оцениваешь этого прощения. Кто считает, кто понял, что ему много прощено. Если ты дашь твоему прощению большую оценку, если ты поймешь, что то, что Бог мне это простил, это невероятно, тот обычно любит много. Тот, кто дает себе отчет,
чего Бог его вытащил, тот обычно много любит. Или тот, кто осознает, чего Бог мог бы его вытащить, но избавил или не позволил. Вот тому, кому много прощено, тот много любит. Поэтому одна из причин падения и как бы ухода от Бога в этом заключается. В том, что часто люди не осознают, насколько Бог они прощены, насколько многого они были прощены. Кому много прощено, они не осознают, что многое они прощены. Как это вам сказать? Как это сказать по-русски? Они не дают себе отсчет, из какого рва Бог вырвал их. Можно так сказать? Не дают себе отсчет, что Бог действительно сделал великое для них. Они не дают себе отсчет, откуда Бог их спас, с чего Бог их избавил. Они думают, ну я плохой, как все. Легкомысленность губит и доведет некоторые до ада. Когда человек не видит, что ему многое прощено, он будет пренебрегать и будет унизить этого прощения. И с другой стороны, почему люди отходят, это потому что они не осознали, какую великую цену заплатил сам Иисус. Но я не мог это поверить долго. Но я верю, но я знаю, что это факт, но мне не верится. Но неужели он умрет за меня? Ну как это умер за меня? Пролить свою кровь. Он не грешник, он святой, он праведник, Сын Божий, оставил небо. И если бы я был единственный человек, не спасенный, который находился бы здесь на земле, только чтобы не допустить того, чтобы я пошел в ад, он бы все равно пришел и умер бы, чтобы я не пошел в ад. Это слишком много для меня. Чтобы я не пошел в ад, значит, это ад настолько страшное место, и он отдаст свою жизнь только, чтобы я туда не попал. Значит, уже точно не попаду туда. Буду падать миллион раз, но миллион раз буду вставать. Если ради этого стоило ему прийти в жизнь адепт, значит, что-то там круто, серьезно, что я не знал. Значит, вот, и я первый же день, как я покаялся, я говорю, буду падать, буду ошибаться, но я буду всегда каяться, я буду вставать, я буду идти, я не попаду, я не подведу эту жертву. Если люди не оценивают должным образом жертву Христа, что Он Сын Божий, праведник, святой, страсти Христовы, кто видел? Его мучили, чтобы я ради меня? Не, эта жертва не будет зря, напрасно. Ради этого я буду ему служить до конца. Я даже не думал, честно говоря, что оказывается, когда ты служишь Богу, Он тебе еще больше начинает давать. Оказывается, когда ты служишь Богу, Он тебе еще благословит. Я даже не ожидал, я уже не хочу никакой благословения. То, что Он уже простил это, и за меня уже умер, вот это достаточно, ну, вот до головы достаточно. Оказывается, когда ты еще верный Ему, Он так поднимает выше крыши. Я говорю, ну за что, Господь? Ну ты уже настолько сделал, столько уже сделал. Ну скажи там мне еще. Ну куда, ну зачем? А он вот, он такой милый. Он вообще слишком чудный, чтобы его не любить. Значит, но следующее, почему люди отпадают от Бога. Люди не понимают серьезности вечности. Люди не понимают, насколько вечность, реальность вечности. Люди не понимают, насколько реально рай и насколько реальный ад. Наверное, вам надо эту кассету подарить кому-то.
Если вы все говорили, что вы знаете таких людей, и даже если они не хотят принять от вас это, все равно подарите. Может быть, кому-то мы поможем вытащить из лапы ада. Представьте себе, Иисус пришел на землю, чтобы только об одном говорить. Мир! Бог меня послал. Есть Бог, Отец. Есть вечность, вечный рай, и Бог жизнь с Ним, который можно провести всегда, и только с Ним, и не будет конца этой жизни. И есть другая жизнь, тоже, которая не будет конца. И это жизнь вечное мучение, которое есть зарплата или оплата за греховную жизнь или образ жизни, который человек здесь вел. И это место есть ад, но оно такое ужасное место. И это место мучения на веки веков, вечное. Оно настолько ужасное, он говорит, вы так там не были на небе, но я там был, я туда не зашел. Я видел все это. И я вот пришел умолять вас, суть все его проповеди, 3 года. Я пришел умолять вас, пожалуйста, покайтесь, пожалуйста, просто умолял, пожалуйста, покайтесь и уверуйтесь. И просто, чтобы вам наследовать Царство Небесное. Чтобы вам наследовать Царство Небесное. Только не ад, пожалуйста, не идите в это место. Я вам докажу, я дам жизнь мою, искуплю вас, возьму ваши грехи на себя. Только, чтобы ты туда не попадете туда. Вот я оттуда могу веровать, но вы уже оттуда не веруете. Но что такое греховная жизнь на 70 лет? Ну на 100. Ну 120. Когда есть вечность, которой можно наслаждаться. Неужели из-за мгновения наслаждения ты хочешь потерять вечное наслаждение? И не только потерять вечное наслаждение, но попасть в вечную муку. Люди не понимают серьезность ада. И люди не понимают, что это... Вы помните историю, которую Иисус рассказал? Что этот багаж был в аду, мало того, что горит в аду, он даже не мог, воды нет, еды нет, колбасы нет, одежды там нет, кока-кола даже там нет. Даже простой воды, не газованной нет. Попробуй просто так жить здесь на земле. И ты хочешь умереть, и не можешь умереть. Нету смерти тоже там. И горит, и не сгораешь. И говорит, пускай кончик, палец, ну, этот Лазар, или как его зовут? Лазар кончиком, пальцем его. Пускай он укунет воду, и пускай каплями, даже хотя бы капель воды, вы намажете его уста. Капли воды на его. Капли, даже станет золотом. Не иди в ад. Не иди в ад. Если ты уже упал миллион раз, пускай ты уже успел убивать, успел что угодно делать, покайся, Бог еще тебя еще простит. Не живи, даже не рискнуй один день, иди лечь спать, не покаявшийся. Потому что человек попадается в ад или в рай в зависимости от того, в каком состоянии он, когда он умер. Нету математическое такое весе, который говорит, вот на эти весе у тебя больше добра, а на эти весе у тебя больше зла или меньше. Не, весов не будет. Это спасен ли ты или нет? Почищен ли ты Иисусом Христом и хранишь ли ты твое спасение до момента смерти? Чтобы когда момент смерти наступает, ты в порядке с Богом. Твоя связь не нарушена. Поэтому если ты даже где-то что-то не отпал или согрешил, тут же покайся искренне. Потому что если это только слова, чтобы твое отношение было восстановлено с небом. Чтобы ты всегда знал, что я годен к
nebu, любое время. Я пригоден, я попаду, я, могу честной совести встретиться с Иисусом сейчас. Я никого не обманул, я никого у кого ничего не украл, я живу чисто настолько, что я готов сейчас идти и встретиться с Богом. Если сейчас небо откроется, и Иисус появится, готов исчезнуть. Следующее, почему люди отпадают. Это потому что люди не знают, люди всегда думают, что я успею вернуться. Некоторые люди думают, я успею вернуться. Завтра не в твоих руках. Ты можешь выйти отсюда и не успеть доехать домой. Или же ты можешь говорить, я завтра вернусь, приду, а Бог говорит, у тебя уже нет, я тебе не дам до завтра. Все, тебе 25 лет, все, твоя жизнь уже, не надо авария, просто все, собрал. Это Он держит жизнь, не ты. Ты не контролируешь ничего. Вообще ничего от тебя не зависит. Поэтому теория того, что я успею. Ты никуда не успеешь. Вообще не успеешь. Это самое обидное, что ты знаешь, что ты мог бы успеть, а вот не успел, на всю жизнь не успел, на вечность не успел. И пропал навеки, не дай Бог. Но все-таки, почему же такое явление есть? Почему же такое явление есть, что люди, которые горели вчера, теперь сегодня отступники? Давайте я объясню вам. Ефесянам 2 глава, 8 стих. Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился. Дело в том, что когда мы все приходим к Богу, написано благодатью вы что? Спасены. Когда мы все только приходим к Богу, действует то, что называется благодать Божия. Божья благодать приводит нас к Богу. То есть мы сами должны делать, принять решение, что мы хотим каяться в своих грехах. Мы раскаиваемся в своих грехах и приглашаем Иисуса войти в сердце. Но от этого мы не определяем, что следующее произойдет. А следующее происходит вот такое, что действительно, сверхъестественным образом мы начинаем ощущать, что что-то произошло в душе. И не всегда мы можем это объяснить своими словами, но мы точно знаем, что все, я чист, я омит, я прощен. Не просто Он вошел в сердце, но мои грехи разорваны, я все, свободен. Он простил меня, я знаю. Вы знаете, что это называется? Бог спас вас благодатью. То есть Он сам своей силой, то, что вы не заслуживаете и не способны бы никогда получить, Он изливает свою благодать, и благодать через Дух Святой приходит в ваше сердце и собирает, и приводит вас в Царство Божие. Благодать это, Он говорит, благодать вы спасены через вашу веру. Вы уверовали, и благодать Бога излилась. Благодать Бога, она производит работу то есть это возрождение. И при действии, слушайте внимательно, при действии этой благодати мы хоть летим, мы удовольствие летать, нам как будто
нам посунули крылья какие-то, что у нас крылья появились. Как будто, ну, мы видим, действительно, мы возрождены, и мы начинаем видеть мир иными глазами. Мы начинаем видеть небо голубое, но зеленые, это самое, листья. И неделю или две есть покаяние искреннее, потому что некоторые люди выходят вперед и не переживают покаяние, не переживают возрождение. То есть то, что ты вышел вперед, это еще не значит, что твое покаяние искренне. Многие люди переживают покаяние и возрождение только через месяц, как они ходят в церковь. Или второй раз, или третий раз, или пятый раз. То есть возрождение, когда оно происходит у тебя, я не знаю, кто мог бы удержаться, чтобы не плакать, чтобы не рыдать, чтобы не сокрушиться. Никто бы ты сокрушишься, если по-настоящему покаяние. И твое что-то происходит, ты знаешь, что что-то с тобой произошло. Но многие люди не ощущают ничего и не знают, что происходит с ними ничего. Потому что они просто вышли, помолились, но без осознания, без глубокого покаяния, без раскаивания, без возрождения. И без этого, а Бог-то смотрит не на уста или слова, которые ты сказал, Бог смотрит на сердце. И только по состоянию твоему глубокому сокрушению и покаянию, Бог видит, что это искренне, и приходит и дает эту благодать, чтобы собрать это самое. Вот. И после покаяния такое, да, или возрождения, эта благодать, которая спасла нас, она пребывает с нами до определенного времени. Она лежит на нас, она пошьет на нас. И ты чувствуешь, что тебе все легко. Может быть, проблема еще есть, с которой ты пришел в церковь, но ты уже его не чувствуешь. И может быть, вот, действительно хаос в твоем доме или что-то, а у тебя покой какой-то. Может быть, даже трагедия какой-то случается, кто-то умер из близких, все плачут, а тебе учишься вообще плясать. Такую благодать. И или ты спокойный, или люди начинают смотреть на тебя и говорят, ну что с ним, он, наверное, сдвинулся, или он что-то с ним непонятно творится. А вы в таком благодати, таком мире, в таком покое, что вы просто знаете, что Бог больше, что вы выше, что нет проблем. И вам хочется не только ходить в церковь в воскресенье и бежать на каждое служение. Хватает силы. И даже иногда вам хочется рассказать кому-то об этом. Даже у вас, вы не успеваете молиться, уже ответы приходят на эти молитвы. Или даже некоторые вещи вы даже не просили за него, а уже получаете ответ. То есть чудеса справа налево. И люди думают, что вот спасение, жизнь христианская, сплошная, подобная, лебединая, как это? Подобная жизнь. Что вот жизнь, вся жизнь вот такая теперь будет. То есть пастель розовый. Да, пастель на розовый. Значит, теперь только белая, черная уже не будет. Даже дьявол уже не существует. Искушения уже куда-то подевались, да. И ты герой. Вот. И в этот момент люди становятся активными в Боге, горящими, ревностными, танцуют, пляшут, свидетельствуют. Они думают, что это я такой верующий, герой. Чемпион. Муж веры. Я же такой гигант. И это время благодати может длиться месяц, оно может длиться 2 месяца,
иногда полгода, иногда год, иногда 5 лет, иногда 6. Но когда это сезон благодати проходит, и что, почему Бог дает эту благодать изначально? Бог дает благодать просто так от сам себе, чтобы тебя спас. Эта благодать спасения, она хранит в это определенное время. И Бог ждет, чтобы за это время, пока благодать действует, чтобы ты не просто носился и плясали, танцевали, радовался, а чтобы ты в это время укоренился и подключился к источнику Божию, к Слову Божьему, который есть источник позадневной, каждодневной излияния Божьей благодати. Чтобы ты укоренился в Боге в это время, чтобы ты познал Христа, и чтобы ты укоренился в истине Бога, и чтобы ты успел познать Слово Божие и общение с Духом Святым, с Богом Отцом, чтобы ты успел за это время развивать твое личное хождение с Богом. И если, когда тот момент и период благодати уже проходит, и другой период приходит, период пустыни уже наступает, это испытание твоей веры, потому что все должно быть проверено. На каждый дом, на любой дом, который на песке построен, да, или который на камне построен, и на тот, и на другой пойдет ветер, землетрясение, буря, да, буря, ветер, они идут на все. Но в том-то и дело, что после бури один остается стоять, а другой валяется нам. То есть Бог дает нам шанс, чтобы за это время, пока мы только что пришли к Богу, чтобы мы научились ходить с Ним личному хождению с Богом. Чтобы мы могли закрыть свои глаза и представить перед собой, что Он здесь. Он уже сказал: я не покину вас и не оставлю. Вот я с вами до кончины века. Я вижу Он со мной. Дух Святой здесь. И я закрываю глаза и Его вижу. Вижу, как Он держит меня за руку. Голову мою на грудь ему ставлю. Вижу, как Он меня гладит. Он здесь. Личное хождение с Ним каждый день. В автобусе все шумят, все говорят, жалуются, а я с Иисусом. Трамвай, метро. Все говорят что-то, а я открытыми глазами, а я вижу, что Он со мной. Они думают, что я смотрю вперед, а я смотрю на него. Если кто не успел, когда бури придут, когда ветер, когда потрясение, когда пустыня, и его падение становится великое. Во-вторых, во время благодати Бог ждет, чтобы ты успел найти мед в Слове Божьем. Чтобы Слово будет превратиться для тебя как мед. Чтобы ты успел полюбить Слово. И чтобы ты начал извлекать оттуда для себя наслаждение. Чтобы ты научился через Слово получать благодать. Через Слово получать прикосновение Духа. Через Слово получить кайф. Через Слово один на один, чтобы ты научился слышать Отца. Чтобы ты научился не просто читать, потому что надо читать Библию каждый день. А чтобы ты научился получить прикосновение Бога. Чтобы ты научился слышать, что это Бог не говорит. Чтобы ты научился глубину Божью дотрагиваться через Слово. Если ты это двое вещи успеешь делать за это время, пока благодать еще на тебе, слушайте меня сюда.
Даже если ты праведник, ты имеешь упадет, но станет. Это человек уже не возможно отойти от Бога. Этому человеку. И третий, если ты научишься влюбиться и дисциплинировать, не то, что влюбиться, дисциплинировать и приучить себя молитвенной образу жизни, интенсивную молитву. Не просто потому, что молитва это не всегда наслаждение. Больше всего молитва это дисциплина. И больше всего молитва это битва. Если ты успел себе свою плоть порабощать, что хочется, не хочется, я иду. Дьявол, по крайней мере, будет знать, что он кого угодно соберет с собой в ад, только не тебя. Что этого, все, я уже его потерял. Четвертый. Бог хочет, чтобы в это время благодати мы успели возненавидеть грех. Почему он дает нам чувство, как будто с греха уже нет, как будто мы уже ослепились на грех и так далее. Он дает тебе, осуждает тебя от греха. Чтобы ты в это время развивал в себе ненависть к греху. Люди, которые ответственны в Центральной Церкви за новообращенные, встречу с Иисусом, вот как у вас должна быть построена, чтобы достигать эти цели, которые я сейчас говорю, чтобы конкретно, если они пройдут с вами один день даже, чтобы уже все, они прошли все это. Все, которые проводят эти встречи с Иисусом, слушают эту кассету вновь и вновь, чтобы вы могли знать, как помочь. Все наставники, лидеры, вам надо слушать эту кассету, чтобы вы знали, как работать с новообращенными и к чему, что достичь, что достигать. Какой последний я сказал? Да. Почему Бог осуждает нас? И как будто греха уже нет. Нет, грех есть. И рядом, везде. Написано, весь мир лежит возле уже. Весь мир. Поэтому, а когда ты ходишь возле, и даже не чувствуешь, что есть зло. Значит, благодать действует. Поэтому в это время, пока благодать действует, Бог хочет, чтобы ты не просто чувствовал, что греха нет. Оно есть, он есть. Но чтобы ты внутри себя развивал ненависть к греху. Именно ненависть. А в ненависть очень тяжело верующему воспитывать в себе. Почему? Потому что когда мы приходим к Богу, мы все любим. Тебе хочется любить все терпеть. Вот, но греху надо воспитывать именно. Воспитывать в себе ненависть к греху, осуждение. То есть Бог тебе дает благодать на период, чтобы отсечь тебя, чтобы вывести тебя из этого. Пока ты не возненавидишь греху, он будет тебя контролировать. Потому что то, чему ты относишься терпимо, будет контролировать тебя, хочешь не хочешь. Поэтому Бог дает эту благодать, чтобы мы могли развивать в себе чувство ненависти к греху. Следующее. Во время благодати Бог дает нам чувство любовь к Нему, чтобы мы могли развивать чувство любви к Богу. Поэтому уже не важно, что со мной происходит. Получил ответ или не получил ответ на мои проблемы, я все равно его люблю, за то, что он меня возлюбил, и я дал свою жизнь за меня. Поэтому это время благодати, когда вы должны развивать, почему вам можете славить, танцевать, ходить, потому что Бог дает вам благодать любить Бога и людей. И в это время Он ждет, чтобы вы развивали это. Чтобы вы продолжали через общение с Ним, через молитву, через слово, развивать это чувство любви к Богу и к людям. Однако,
Как я уже сказал, через полгода, или через пару месяцев, год, пару лет, время приходит, когда Бог уже говорит, слушай, девушка или парень, ну-ка, ты уже не грудной ребенок. Давай будем тебя отнимать, или как говорится, от груди, или как говорится. Отнимать, да? Как? Шужать? Отлучать. Да, будем тебя отлучать от груди. Теперь тебе придется начинать пробовать мясо. Или кости. И потихонечку, вроде бы я уже молюсь 2 недели за эту проблему, что-то еще ничего не происходит. А нет, уже не 2 недели, уже полгода молюсь, ничего не происходит. А что Бог происходит, а? Ну где ты же, Бог? Вроде бы вначале мне было хорошо, а ты что? И ты уже начинаешь чувствовать, что, слушай, если ты это не сделаешь в следующем году, уже не сделаешь, что будет делать. Слушай, возьми мою книгу «Пустыня в твоей жизни». Короче, дорогие друзья, добро пожаловать в пустыню. Следующий этап нашего с вами путешествия. И будет много еще этапов. И вы знаете, самое интересное, какой этап я обнаружил? В том, что даже когда ты уже все, непоколебим Богом, ты радуешься сегодня за одну победу, завтра будет другая война. Что Бог верующему человеку не дает спокойно жить. И это специально. Это специально. Что я сказал, Бог не дает что? Верующим спокойно жить. Если ты радуешься и будешь слишком затянуть эту радость, что Бог только что тебя исцелил от того, значит, другая какой-то с другой стороны вода подойдет. И ничего, это не значит, что не надо радоваться. Надо радоваться, но подготовься. А держал одну победу, не расслабься. Потому что другое какое-то испытание сейчас подойдет с другой стороны. Это 100% могу тебе гарантировать. И это будет так дальше. Раньше я всегда думал, о Боже, когда же это все прекратится? А теперь я жду. Я говорю, Господи, когда же следующее будет? Раньше я думал, что, Боже мой, но я уже боюсь эти проблемы. Слава Богу, что я на это не упал. Я точно, наверное, на следующий уже упаду точно. Или боюсь, чтобы я не упал на следующий. То есть ты уже не боишься эти ситуации. Какие же будут следующие проблемы? Но слушайте сюда. Когда у тебя прекратится испытание, искушение и проблемы, и вызов твоей веры, тогда ты будешь знать, что Бог отошел от тебя. Бог будет допускать и проводить тебя через один класс на другой, один курс на другой, один институт на другой, одну веру от веры в веру, потому что Он знает, что когда ты остановишься, тогда ты начинаешь умирать. И Он знает, что если ты не будешь жить верою, тогда ты уже отступил, потому что верующий, верою жить праведнику или верующему, верою жить как будет. Праведник верою жить будет. Праведник чем будет жить? Шем. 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 А если все уже наперед известно, то ни за что переживать, ни на что доверить Богу, то уже все уже гарантировано. Ты тогда перестаешь жить. Праведник верою жить. Сама наша жизнь
isoshezowane na itoj starane sveta. Drži se na to što me išao na nivo palagajem sa. Što me držim se za etu nitkuju, kako je to? Nitku. Tonkuju nitku. Который называется веру. Мы не видим, но мы чувствуем. Полагаемся на него, что нас доведет. А если нету испытания, нету вызовов, ни за что верить. Теперь я жду следующие вызовы. Почему я жду следующие вызовы? Слушайте. Потому что теперь-то я знаю, если я раньше жаловался, ну когда же прекратится это все? Ну Бог, а где ты вообще? Ну чего ты попозже всегда приходишь? Надо было предотвратить. Чтобы не было этой ситуации. А Бог совсем другая логика. Теперь я уже понял. Теперь я понял, что если не будет следующего испытания, тогда следующего возвышения не будет. Ой, помоги мне, Господь. Потому что тем больше испытаний, ты тогда начинаешь чувствовать, значит, и как только приближается следующее испытание, это подсказка для тебя, чтобы знать, что Бог собирается тебе теперь поднять немного выше, на новые уровни развития. Потому что не будет победы без сражения. Даже если ты падаешь в это испытание, но когда ты станешь, ты все равно уже будешь знать, как не падать в следующий раз. Следующее, друзья, что хотелось бы сказать. Многие люди падают из-за отсутствия мудрости. Некоторые люди приходят к Богу, и я вам говорю за время благодати. Когда время благодати на них, они сваливают на себя все обязанности церкви. То есть все служения. И в прославлении они, и в группе порядка одновременно, и на ночное ходят, и домашнюю ведут, и с утра до вечера бегают. Конечно же, ты есть плоть еще. Ты живешь еще на земле. Хочешь, не хочешь, какой бы ни была благодать, через время это начинает сказываться на плоть. Слушайте, пока я буду говорить, я уже заканчиваю. Давайте соберем на строительство. Но я говорю сейчас очень интересные вещи, нельзя его прервать. Поэтому, братья, давайте быстренько просто возьмем, я сейчас буду молиться потом. Вот. Из-за отсутствия мудрости в служении, потом, когда это благодать уже прекращается, или нету такой уже благодати, эффекта, а они не успели укорениться, все, разочарование приходит. Они сгораются, просто все, набегались, уже нету силы бегать. Также, многие отпадают от благодати из-за нехватки и отсутствия мудрости в отношении семьи. Допустим, некоторые люди пришли к Богу, и жена или муж еще не успел прийти, а он или она, особенно женщины, словно, героиня, приходят и начинают грузить мужа. Мужа начинают грузить и начинают, вот ты такой, ты затыкаешь, ты такой, ты такой. Ты не такой вообще, какой нужен быть. Тебе церковь нужно идти молиться. А он скажет, что я до тебя жил до 40 лет. Или до 15, до сколько ему лет, до 50 лет. А ты пошла в эту секту, твоему этому негру, и уже за один день будет меня переучивать. Чтобы я тебя в этом доме вообще не видел.
Mujik, свой человек, да? Мудрость должна быть. Если у тебя муж, это just для него это чуждо. Для него это странно, или для нее это чуждо, или для, неважно, муж, жена. И это не знакомо. А вы должны знать психологию людей. Все чуждое или новое, оно подозрительное. Вы понимаете меня, да? Все новое, оно подозрительное. Поэтому уже за то, что ты пошел в эту церковь, он уже с подозрением. Если он умный и толковый, он может наблюдать за тобой. Если он увидит определенные положительные результаты, сам примет решение пойти. Но даже если он увидит положительные результаты, и ты ему скажешь идти, а мужчина, как иногда бывает твердолобый, извините, мужчина, это, но бывает такое, но это вообще природа мужиков. То есть. Из-за этого дела, что именно ты, жена, говоришь ему идти, вот тогда вообще он не пойдет. Ну что, сестры, добро пожаловать в мир мужчин. Другой друг только, или знакомый, просто намекнет ему. Он говорит, а с тобой-то пойду. А вот не пойду. А зачем? Ты такая, чтобы мне, и ты что? Ты начинаешь говорить, что ты лучше меня. Ты всегда доказывала, что ты меня лучше. Он глава. Умный. Хотя он никакой до возможности, до последнего. Да? А он же... Мудрость. И из-за этого многие разочаруются. Вот я пришла к Богу, думал, муж придет, или мама придет, или папа, а вот они меня вообще выгнали, или вообще не хотят, запрещают. И разочаруются, уходят. И многие тоже отпадают от благодати из-за немудрости, просто в своем личном спланированное время с Богом. У многих людей нету четких спланированной системы общения с Богом. То есть время. Или, системы. То есть они просто, когда попадают, в церковь идти, в церковь пойду. Спал, хотел помолиться 5 часов, а проснулся 7 часов. Помолюсь 2 минуты. То есть они не дисциплинированы. Нету системы, что я буду молиться каждый день, допустим, час или полчаса. Какое-то время, с утра или вечером. Я буду читать Библию каждый день. Нету дисциплины. И без этой мудрости дьявол тебя подловит. Последнее. Многие отпадают, потому что у них нету мудрости в общении с внешними людьми, то есть неверующими. Допустим, Бог тебя спас, ты пришел к Богу и говорит, побежал спасать собутыльников. И там остался с ними. И тебя уже привели домой под этим делом. Потому что... Да. Пошел спасать алкоголиков, сам пришел на запой. То есть надо мудрость иметь. Если есть люди, которые надо знать, что надо чувствовать. Когда мудрость нужно иметь в отношении к неверующим или старым друзьям, надо системой, надо мудрость, надо постепенно, надо осторожно, надо, то есть мудростью все это делать. Допустим, ты говоришь, я пришел к Богу, слава Богу. Теперь пойду в казино, а что будет? Хорошо, пойду в казино, а что будет?
Я тебе гарантирую, дьявол обязательно что-то подготовит. Дьявол что-то обязательно тебя подготовит там. А кто так думает? Ничего страшного. А какая проблема? Я уже верующий. А вот, что мешает? Я буду встречаться с моим парнем, а твой парень не верующий. Или буду встречаться со своей девушкой. Молодец. Постречайтесь пару раз, а потом надо грешить. Погрешил 2 раза, и благодать улетит. Все. А я думал, что Бог не простил. Все так было хорошо. А что здесь случилось? Расскажи сказку, дорогая Дуди. Мудрость надо иметь. Актуальная тема или не сегодня? Не слышу. Давайте возьмем эту кассету, размножим, сами послушаем, чтобы мы не попали в эту ситуацию. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Слушайте, еще одно последнее. 1 Коринфянам 10:13 написано: кто думает, что он стоит, берегись, будь осторожен, чтобы не упасть. Смотри за собой. Кто думает, что он стоит, пускай смотрит. Очень часто люди падают из-за того, что мы самоуверены слишком. Мы слишком думаем, что мы стоим. Если ты слишком самоуверен, что со мной никогда это не произойдет. Как раз ты кандидат следующий. Рано или поздно, через 10 лет будешь кандидатом. То есть незгодность и спасение ничего общего не имеет. То есть надо быть осторожным. И надо полагаться на Божью благодать все время, чтобы не упасть. Давайте каждый из нас помолится: Господь, помоги мне. Я не хочу повторять ошибок других. Я не хочу попасть в такую ситуацию. Я не хочу отпасть от благодати. Помоги мне, Господь. Укорони меня. И помоги мне избавить других, помочь другим. Господь, мы Тебе отдаем себя сегодня. Укорони нас. Держи нас. Поддерживай нас Твоей силой, духом и благодатью. Чтобы мы научились ходить с Тобой лично рука об руку. В общении с Духом Святым. И полагаться на благодать Бога Отца. И любви к Тебе, Господь. Помоги нам, Господь, научиться исчерпать жизнь в общении с Тобой и в Твоем Слове. Дай нам, Господь, чтобы эта проповедь спасла нас от вечной гибели и спасла многим тысячам и миллионам. Благослови это Слово. Поставь печать Твою на нем. И дай, Господь, чтобы дорогу в ад был перекрыта для всех слушающих этого слова. И дай нам силу всем вернуться. И этого духа лжи, который говорит людям, что тебе уже не будет прощения, ты не можешь вернуться, тебя уже не примут, тебя неправильно поймут. Я повелеваю этому духу отойти вон. Перестань шепчить этим людям. Ты дух обмана, отойди вон.